Здравствуйте, дорогие братья и сестры, дорогие друзья. Приветствую вас всех любовью нашего Господа Иисуса Христа. Те, кто смотрит наш канал на украинском языке в YouTube, наверняка узнали меня. Да, я Степан Тарасович Бойко, который проповедует, и проповеди вы можете смотреть на этом канале. Но по просьбе многих слушателей которым непонятен или не полностью понятен украинский язык, мы сегодня решили создать новый канал, открыть такой проект новый, который будет называться «Страничка пастыря Степана Тарасовича Бойко». В этой страничке пастыря, вернее, на этом, на этом канале вы сможете услышать на русском языке проповеди, ответы на волнующие вас вопросы на русском языке, а также я предоставлю на суд своих слушателей стихи, которые Господь Духом Святым дал мне написать. Десятки трактатов, таких рассказов и многое другое вы сможете смотреть, и мы вместе с вами можем беседовать, я могу отвечать и общаться с вами. Проблема многих служителей, которые в Ютубе выкладывают свои проповеди, что Смотрящие и слушающие их ничего почти не знают о тех служителях. И многим бы хотелось, я это знаю по себе, сам смотрю многие проповеди, немножко узнать о пасторе, кто же проповедует ту или иную проповедь и как с ним связаться. И я это учитываю и хочу немножечко рассказать о себе, буквально несколько минут, о том, кто я и где сейчас живу и как со мной сконтактироваться. Родился я 7 мая 1958 года в городе Славянске в семье пастыря-адвентистов седьмого дня, которого, который добровольно пошел на служение на Донбасс. Там работал, на шахте, в других местах. Там женился, взял девушку, которая приехала с своим братом и матерью из России, из э, Псковской области. И вот там они поженились, и 7 мая я родился. По линии отца и по линии матери я в четвертом поколении адвентистов, вернее по линии мамы в третьем, а по линии отца в четвертом. Мой прадед по отцовской линии, мой дед и мой отец, они были не просто членами церкви адвентистов Седьмого дня, но мой дед он был первым членом церкви, первым кто принял Трехангельскую весть, и первым пастором в селе в Карпатах, в красивом селе Белая Слава. Он был очень активным, он очень активно проповедовал, он много разносил литературы, был книгоношей. И, естественно, это вызывало очень большое недовольство священников Римо-католической церкви, вернее, греко-католической церкви. Впоследствии это отобразилось на его судьбе. В 1943 году, в году в феврале месяце по э, доносу священника он был арестован вместе с пресвитером евангельских христиан баптистов и отправлен в концлагерь Майданок, где и погиб, где и умер, не возвратившись домой. О нем написана книга. Его друг, пастор пресвитер евангельских христиан баптистов, вернулся и написал книгу о своем пребывании вместе с моим дедом в концлагере. Таким образом, дед пострадал и был первым мучеником в нашей селе за истину. А второй мой дед по маминой линии также принял истину во Франции. В плену, он был участник Первой мировой войны. В плену принял Адвентистскую истину, пришел домой, также очень был активным, был дьяконом, был служителем своей местности, распространял литературу. В 1937 году был арестован и также погиб на Печоре, не вернувшись домой, оставив детей сиротами. Поэтому такие у меня корни, и я помню своих дедов. И в армии в 1977 году я дал слово перед Господом, что я буду служить Богу безвозмездно на его ниве. В 1980 году я был добровольно поехал в Сибирь, в Пермь, в город Пермь, и там начал свое пасторское служение в, э, пресвитером церкви. В 1981 женился, на девушке по имени Аня. Вместе со мной она уехала в Пермь. И там я трудился сначала в городе Перми, потом по всей области. В 1985 году принудительно по постановлению уполномоченного в делах религии Пермской области и города Перми был выдворен из Перми, из России, домой. Это длинная история. Когда-нибудь я расскажу подробнее, что мне пришлось моей семье там пережить. Мы уехали к себе в Карпаты, в свою родину, свою родину, в свое село родное Белые Ославы. И там с 80 -го года, с 80 -го года я нес служение сначала диаконом, потом пастырем. Мы вместе с женой родили семеро детей, пять дочерей, два сына. У нас есть 10 внуков. Все они находятся в церкви. Мы живем очень дружно. 1900 в 89 году церковь избрала меня пастором церкви в Белых Ославах. Я сразу же поднял вопрос о реформе духовной нашей церкви. Что привело к исключению церкви в 91-м году на съезде всеукраинской, западно, вернее, западноукраинской западно конференции. Вся церковь была исключена, потому что не хотела меня исключить из своих рядов. Поэтому была исключена вся церковь. И вот с 1991 -го года у нас мы существуем автономно, независимо, не по своей воле, потому что были исключены и э, называемся Церковь Христиан Субботнего Дня. Живу в белых ославах. Со мной можно связаться по телефону 096-052-4207 или приехать к нам в Карпаты, отдохнуть и пообщаться коротко так я ответила рассказал вам о себе чтобы вы знали с кем вы имеете контакт кого вы слушаете несколько десятков проповедей уже в ютубе есть на украинском языке и они вызывают у многих людей очень много вопросов и сейчас я хочу ответить на некоторые из них Многие задают вопросы, почему именно для меня авторитет есть Библия, почему я христианин, ведь много есть различных тоже хороших религий, мусульманство, иудаизм, другие. Почему именно для меня является авторитетом Библия? Ну, отвечу просто. Во-первых, мне повезло. Я родился, как уже вы слышали, в христианской семье. Мои родители воспитывали меня с маленького, с детства, воспитывали меня в любви к Богу и уважении к Библии. Они привели мне любовь к Библии и понимание, что это единственная книга, которая дает ответы на все вопросы, которая является Словом Божьим. Поэтому до своего совершеннолетия я просто твердо верил, что Библия – это Божье Слово, потому что так меня научили родители. В армии когда мне пришлось пережить очень большую, большое гонение со стороны офицеров, и дело дошло даже до суда в свое время, я намного по-другому начал смотреть на Библию. Она всегда была со мной, я читал ее, и все то, что мне атеисты говорили, я старался найти, старался увидеть Библию, уже по-другому, уже имея вот такие семена сомнения, которые мне пытались посеять в сердце эти атеисты, безбожники. Но моей большой радости сегодня Господь помог мне понять и открыл мне свою красоту своего Писания. Я скажу, что я верою принимаю существование Бога Творца, всего видимого и невидимого. Я понимаю, что Он дал сегодня уже имея это осознанное понятие, я понимаю, что Он не оставил нас без Своего Слова, иначе мы бы просто не могли Его найти, не могли бы спастись. И поэтому я принимаю верою сознательно, что Библия – это Его откровение, это Его Слово. Я принимаю верою и твердо убежден в том, что Бог сохранил Свое Слово неповрежденным. Он сберег его от человеческого вмешательства, потому что это то, что нам очень нужно в этом мире. Уверенность в том, что Библия есть истинная, правдимая, незыблемая и защищенная Богом. Поэтому сегодня я уже сознательно в это верю. И третья причина, почему я верю только в Библию, потому что мой личный опыт, а мне уже 58 лет, уже ближе к 59, мой личный жизненный опыт свидетельствует мне о божественности этой книги. Все законы, все уставы, заповеди, которые написаны Святым Духом в этой книге, являются для меня основой счастливой жизни. Я верю, что это основа благословенной, долгой, длинной, счастливой жизни для каждого человека. Поэтому тот, кто сделает Библию основой своей веры, источником своей веры, он никогда не будет осрамлен. А тот, кто будет уповать еще на какие-то человеческие труды, он, естественно, будет разочарован. Вот так коротко о Библии, но, конечно, эта тема намного обширней, и думаю, что со временем мы еще будем к этой теме возвращаться. Еще один вопрос, который мне задавали, много вопросов мне задали, я буду постепенно отвечать. Как найти истинную церковь? Интересный вопрос, да, столько много церквей, и вот как в этом множестве церквей, особенно сейчас, когда мы смотрим в интернете э, массу различных проповедников, которые проповедуют с большой харизмой, я в том не исключение, проповедуют, что вот принимайте истину, вот мы истинная церковь, вот как же найти истинную церковь? А хочу ответить на этот вопрос так. Церковь ⁇ это собрание верующих, как мы знаем, собрание верующих людей. И нужно сразу заметить, что не каждое собрание даже верующих людей является Божьей Церковью. Многие современные церкви являются либо собственностью очень харизматичных лидеров, которые подавили волю своей харизмой многих братьев или, или просто и сестер, или просто их пленили своей харизмой. Поэтому создав, они создали такие свои э, анклавы в этом церковном, религиозном мире, оградили их от, внешней, от внешнего мира, от Слова даже Божия. И вот это собрание верующих, но в большинстве случаев это собственность, это виноградник не Божий, а виноградник какого-то лидера, говорю, харизматичного лидера. Есть другие Собрания верующих, которые созданы уже организационно, которые такие, такие устройства их, похожие как и других бизнес-проектов, пирамидальные, это организации, которые также ограждают своих членов церкви в рамках своих доктрин, очень строги, очень напористые. И эти организации, хотя и не собрания верующих людей, но все-таки это человеческое устройство. Поэтому я хочу назвать, что Божьей церковью в этом мире является церковь, которая исповедует Библию как единственный фундамент своей веры. Вот это древние правила реформаторов, соло-скриптура или Библия и только Библия, и есть первый самый важный признак Божьей церкви. Если будут вам говорить ваши харизматичные лидеры или ваши уставы вашей церкви, церковные порядки, что вот мы верим в Библию и еще, там дух пророчества, или еще что-то, или у нас и еще, вот это И, это как раз есть то дополнение, которое сделает вашу организацию, ваше собрание не Божьей церковью, а человеческой. Потому, потому что то, что идет после И, как правило, всегда есть важнее, чем Библия в этих организациях и в этих общинах. Следующий признак Божьей Церкви – это если церковная структура создана или сформирована согласно библейским принципам. И третий признак – если в духовной жизни ваша церковь, ваши лидеры, лидеры руководствуются Божьими заповедями, Исповедуют спасение через Иисуса Христа и только через Иисуса Христа, и верует в Святого Духа, который есть путеводителем и утешителем для нас всех в этой э, сложной жизни. Вот если эти моменты у вас есть то безусловно вы находитесь в Божьей Церкви. Может быть, вы еще не все знаете, может быть, вы еще даже не все заповеди соблюдаете, но если для вас Библия это основной источник, если вы хотите жить по тем заповедям и тем законам, которые есть в Библии, то вы постепенно будете возрастать в вашей вере и, естественно, вы будете являетесь Божьей Церкви. Поэтому библейские стихи четко говорят, что здесь терпение святых, соблюдающих заповеди Божьи и имеющих веру в Иисуса. Вот, здесь нет и еще что-то. То есть соблюдающие заповеди Божьи и имеющие веру в Иисуса. Если мы верим в Иисуса как Спасителя нашего, соблюдаем Его заповеди, то, естественно, мы будем являться Божьей Церковью. Вот это коротко, что я хотел вам просто коротко сказать. А Впоследствии вы услышите много интересных проповедей на русском языке, где эти вопросы будут намного обширнее. На эти вопросы будут даны намного обширнее ответы. Благодарю вас.